Привет, меня зовут Масипуя. Давай дружить. Ой, ты слышишь? Кто-то плачет. Давай посмотрим, кто это. Привет, малыш. А почему ты плачешь? Я потерял свою маму. А кто твоя мама? Не знаю. Моя мама говорит хрю-хрю. Ребята, а давайте поможем малышу найти его маму. Поможете? Ну тогда в путь! Здравствуйте! Скажите, это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я корова. Я говорю му. И мой малыш теленок. И он тоже говорит му. Му. Ребята, вы запомнили? У коровы ребенок теленок. И они говорят му, му. А мы пойдем искать маму нашего малыша. Готовы? Тогда в путь! Здравствуйте! Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я лошадь. Я говорю и-го-го. А это мой малыш, жеребенок. И он тоже говорит и-го-го. И-го-го! Спасибо! Ребята, вы запомнили? Лошадь говорит как? Правильно! И-го-го! И ее малыш жеребенок. Ну а мы с вами отправляемся дальше в путь. Здравствуйте! Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я овца. Я говорю бе. А мой малыш ягненок. И он тоже говорит бе. Бе! Ребята, вы запомнили, как говорит овца? Овца говорит как? Правильно, бе. И ее малыш ягненок. И он тоже говорит бе. Ну что же, а нам пора
дальше, в путь. Здравствуйте. Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я собака. Я говорю гав. А мой малыш щенок. И он говорит гав. Гав. Ребята, вы запомнили, как говорит собака? Собака говорит как? Правильно, гав. И ее малыш щенок. И он тоже говорит гав. Ну, а нам с вами пора дальше. В путь. Здравствуйте. Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я кошка. Я говорю мяу. И мой малыш котенок. И он тоже говорит мяу. Мяу. Спасибо. Ребята, вы запомнили, как говорит кошка? Кошка говорит как? Правильно, мяу. А ее малыш котенок. И он тоже говорит мяу. Ну, а нам с вами пора дальше. Здравствуйте. Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Нет, я коза. Я говорю нет. А мой малыш козленок. И он тоже говорит ме. Ме. Ребята, вы запомнили, как говорит коза? Коза говорит как? Правильно, она говорит ме. Ее малыш козленок, и он тоже говорит ме. Ну, а нам с вами пора дальше. В путь. Здравствуйте. Скажите, а это не ваш малыш? Его мама говорит хрю-хрю. Да, конечно. Это я его мама. Я свинья. Я говорю хрю-хрю. А это мой малыш, поросеночек. И он говорит хрю-хрю. Спасибо тебе, Масикуня, что ты нашла его. Хрю-хрю. Спасибо! Пожалуйста, я всегда рада помочь. Но без ребят у меня бы ничего не получилось. А главное, мы теперь знаем, что поросенок – это малыш свиньи. И свинья, и поросенок говорят хрю-хрю. Спасибо, ребята, и до новых встреч!